валиком и с ванночкой. Вот Немецкая вам, технология укладки плитки. вот Вот. вам, блядь, керамогранит, блядь, вот вам мрамор, блядь, что хотите, блядь. Хотите еще и дверь вам новая поставлю. Дверь новая поставлю, и окна, блядь. Вот, и потолки натянул, блядь. Вот. Все, только валик нахуй и раскатка, блядь. Все, нахуй. Больше нихуя не надо, блядь. А вот обои. Мешаешь краску с опилками и получается охеренная обои. Да, как покраску. Все, блядь. Ну и Да все. долговечно, нахуй. Да. До встречи на ютубе. Лось, пиписька, до свидания. Да.